В октябре прошлого года огонь забрал крышу над головой у многодетной семьи Амичба. Супруги Геннадия и Эсма вместе с 5 детьми почти 2 месяца ютились в этой небольшой комнатушке, но сегодня они делятся с нами своей радостью. Перед Новым годом семейство начало обустраиваться в новом доме, который всеобщими силами был восстановлен буквально из пепла. На помощь сразу же пришли соседи, родственники, администрация села. Благотворительный фонд «Бракят» открыл сбор в поддержку пострадавшей семьи. На второй день тут соседи все услышали, у нас вот глава администрации Даурд Гебия сразу как услышал, приехал, увидел все вот это происшедшее, поехал в администрацию Саиду Харазия, районный глава. Они все приехали, посмотрели. Очень быстро, если честно, помощь оказали нам. Они людей привезли, накрыли крышу, электрооборудование привезли. После них приехали с фонда «Баракят», вот этот благотворительный фонд. Они тоже все засняли, посмотрели, начали сразу сбор. Ну, очень большая поддержка, очень большую поддержку дали. Вот этот фонд «Баракят», вот здесь, что вы видите, вот сейчас что сделано, все с нуля. Они вот это все нам обеспечили, окна привезли нам бесплатно, поставили. Я сейчас, правда, не помню, фирма, вот эта турецкая фирма. Да, они сбор открыли, и, в общем, они тоже вот услышали, увидели происшедшее, привезли окна, нам сами поставили. Ребята приехали по электричеству, тоже нам бесплатно все сделали они. Неравнодушными к беде не остались и образовательные учреждения, 10-я, 3-я и 6-я столичные школы, а также Адюбжинская. Дирекция вместе с учащимися организовали сбор средств в поддержку семьи Амичба в День добра, а также помогли одеждой и прислали школьные принадлежности. Кроме того, в доме появилась новая мебель. Родственники тоже откликнулись, амичбовцы тоже, мои однофамильцы, сделали сбор. Тоже очень помогли нам, как бы через день все приезжали, и обратились мы с Бесиком к Золотинсковичу Амкваб. Он нас принял, выслушал, увидел, как бы что произошло. Тоже сейчас это все передавалось и по телевизору, везде. Ну, он нам сказал, что за этот год очень много домов сгорело. Немножко тяжело, правда, людям помочь, но как можем, чем можем, говорит, поможем. Выделил нам 350 тысяч. Мы эти деньги получили, и на эти деньги мы все необходимое, что нужно было вот для дома, спальни купили, там столы, стулья, кухню. По словам хозяев дома, несмотря на то, что теперь у них новые электрические провода, страх огня все же присутствует, поэтому они бдительны и стараются соблюдать все нормы пожарной безопасности. Проводка в порядке, вообще идеально положили проводку и очень хорошо сделали. С проводкой вообще никакой проблемы нету. Я что хочу сказать, вот, чтобы все всегда были бдительны с этой электропроводкой. Может такое произойти ужасное, что вот вы сами знаете тоже, вот, что произошло, 5 детей. Это такая трагедия не было у нас в Абхазии, кроме того, что вот во время войны вот произошло столько детей, что погибло, это очень больно на самом деле. И поэтому я думаю, что очень так безалаберно, чтобы не относились люди к этому всему, вот с электропроводкой, старые построения, после войны люди есть, которые вообще электропроводку не меняли вот так, как мы не меняли. Надо все к этому всему подходить так, чтобы все было хорошо, чтобы проводки нормальные были.
В новом доме семьи Амичба осталось совсем немного работы – поклеить обои и положить ламинат в кухне, а затем жить долгую, счастливую жизнь. Гугуца Вардания, Инал Гвинджия, Абхазское телевидение.